Ребята, привет. Примерно так выглядит кашель при коклюше. Надо было заснять это. Приступы, когда человек задыхается с громким вдохом. Такой кашель только бывает при коклюше. Пропадает голос или становится осиплым. Лицо такое опухшее какое-то, отечное. Глаза красные, веки тоже набухшие. При виде такого человека кажется, что он выпивает не первый день. В общем, что я слышал от некоторых знакомых, хотя они знают, что я не употребляю, не любитель употреблять спиртные напитки. Вот. В общем, расскажу, что это за зараза такая и как ее распознать вначале. Еще дам пару советов хороших. В общем, началось все около месяца, может, чуть больше тому назад. Легкие недомогания. Температура там 37-37,5, небольшая температура. Плохо себя чувствуешь, слабость. Несколько дней. Ну ладно, бог с ним. Там, вроде поплохело, полегчало, поплохело, полегчало. Я отпустил, ладно. Потом, значит, начинается такой сухой, глубокий кашель, как будто из желудка идет. Такое вот бывает у кого барахлит поджелудочная там. Вот. Так кашлянул раз, потом кашлянул 2-3, и так вот этот кашель в течение недели, там, 10 дней он усиливается, становится все чаще, все больше, громче. Ничего не отходит, никакая мокрота, ничего не выходит. Просто кашель противный такой. От него начинает голова болеть. Краснеют, глаза краснеют. Надуваются вены на шее, на голове. Голова просто трещит. Температуры нету, кстати. Там 37 максимум, 35, 36, 37, вот в этих пределах. Усиливается кашель ночью. Вот когда вы расслабляетесь, лежите там, отдыхаете, спите, пытаетесь уснуть и так далее, вот тогда он активируется. Такое происходит только при коклюше. Вот. И наоборот, когда вы ведете активный образ жизни днем, вышли на улицу, на прогулку, куда-то там хотите куда-то сходить и так далее, он становится реже. Вот. Я не считал, сколько их бывает за день, но вот как пишут в интернете, там максимум до 80 приступов кашля в сутки бывает.
из этих 80, там 50-55 придется ночное время, и небольшая часть, там 25-30 приступов придется на дневное. То есть днем на свежем воздухе при небольшой активности, что большую активность вы не сможете как бы исполнять, будет у вас приступов реже, там минут через 30, там через 40, там через 20. Потом уже первую неделю там недомогание, там легкая температура, потом сухой кашель, неделю-две идет. Вот. Уже потом на третью, на четвертую неделю уже этот кашель переходит в такой лающий кашель. И с таким громким вдохом воздуха, потому что тут у вас все закрывается, и он работает как клапан односторонний, который выпускает воздух. Вы кашляете, он выходит, и он закрывает. Вы кашляете, воздух выпускает, а обратно-то не запускаете его, понимаете? Вот. И поэтому дышать-то охота. Вот. И с таким усилием, и с каким-то громким звуком вы его вдыхаете, этот воздух, и потом опять кашель. Вот, я вот успел заснять. И когда ложитесь спать, у вас какие-то хрипы, свисты, какие-то звуки, непонятно, какие-то очень громкое дыхание. И когда ходите, тоже слышно это дыхание там за метра 2-3. Вот, этот кашель, он появляется сам по себе. Вы его не можете не контролировать никак. То есть он как приступ, не как бронхит, там и ангина или еще что-то, что вы знаете, сейчас будете кашлять, покашляли, отхаркались, там все нормально. Нет. Здесь, ребята, внезапно начинается кашель. Вы начинаете задыхаться, лицо краснеет, глаза краснеют. Вот. Кашляете, вроде и выйти ничего и не вышло. И вот этот кашель, он просто выбешивает. Голова начинает раскалываться. Эта палочка коклюша, она захватывает носовую глотку, там вот эти вот голосовые перепонки, бронхи и даже мелкие ответвления вот этих бронхов тоже все захватывает. У меня особенно болела левая часть головы. Болела вся голова. Левая часть просто раскалывалась. И вот это место налобное, где вот от носа вот это вот, там как он называется, проход этот. И там вот прям вот невозможно было дотронуться. Сейчас полегчало. Видимо, там у микробов какая-то военная база, видимо, там была. Вот. И в общем, какие еще там симптомы происходят? Голос пропадает вот на этой 3-4 неделе. Ну, сейчас у меня уже где-то неделя 5 идет, я уже антибиотики пропил. Вот. Что еще? Ребра болят, грудная клетка болит от того, что кашель легкий. У вас сокращается грудная клетка. Воздух выталкивает. Там при кашле даже позвонки на спине хрустят. Вот. Но я читал, там у людей аж ребра ломаются, у некоторых. Вот. У стариков там прямая кишка аж выпадает. Это ужас какой-то. Вот. Также имейте в виду, что этот антибиотик, этот микроб, бактерия, то есть, извиняюсь, бактерия коклюша, она очень токсичная.
и стул крайне нестабильный. Поэтому во время приступа кашля обделаться это как нечего делать. Если вы ходите на прогулку, старайтесь далеко от дома не отходить, чтобы там как-то успеть что-то там предпринять. Вот. И также приступ кашля, он может закончиться рвотой. Очень часто такое вот бывало, ребята. Хотя даже ничего не ел, но все равно что-то там пытается выйти. Вот. А 4-й недели на 5-ю там уже начинает уходить мокрота. Такая густая, вязкая, белая мокрота. Потом начинает с кровяными жилками там и так далее. В общем, уже как-то становится легче. Уже он не такой сухой. Но я к этому времени уже и антибиотики пропил. Вот, в общем, начинается первая неделя недомогания, потом редкий сухой, он усиливается, потом с вот этими вот вдохами. В общем, вот эти симптомы имейте в виду. И также, ребята, еще имейте в виду, вот такой вам момент расскажу. В поликлинику, когда обращаетесь, там врачи не любят ставить диагноз коклюш. Объясню почему. Потому что если у них больной, который болеет коклюшем, пациент, который там болеет коклюшем, к ним обратился, они должны там какие-то справки, там куда-то что-то там сообщать, какие-то комиссии должны к ним приходить, там что-то. В общем, у них там свой геморрой. И поэтому, если к ним обращается человек, у которого явно коклюш, они это прекрасно понимают. Они под любым видом там либо не говорят диагноз, умалчивают, либо там пишут какой-то ОРВИ, вирус, грипп, что угодно вам там напишут. Но только не коклюш. Вот. И мне вот врач также не сообщил диагноз, но назначил лечение, там полоскание горла, носа, кучу витаминов, обильное питье там и, как обычно, и не назначил вообще никаких антибиотиков. Вот, если вам при коклюше будут ставить диагноз, там ОРВИ, какой-то там вирус, грипп, еще что-то, и вам выпишут антибиотики от вирусных заболеваний, ребята, они от этой бактерии никак вам не помогут. Они только лишний раз, эти антибиотики противовирусные, загадят ваш организм, ослабят ваш иммунитет и загадят вашу печень. Вот что будет. Вот это страшный, очень страшный момент, ребята. Вам должны назначать именно антибактериальные антибиотики. Вот. Ребята, ваше здоровье никому не нужно. Их интересуют пациенты, то есть клиенты. Их интересует продажа лекарств. Поэтому думайте о себе сами. И также еще один момент очень такой непонятный. Ни в каких поликлиниках не берут анализы на этот коклюш. И не отправляют в больницу. Знаете, что они делают? Они отправляют в платные клиники, где за 1000 с чем-то рублей у вас берут этот анализ на коклюш. Вот, и многие просто не хотят уже брать анализ. Ну ладно, покашлял, там проходит, вроде полегчало, и ладно. Вот, а пока он кашляет, ходит и заражает людей. Поэтому, ребята, будьте осторожны. Если вы начали кашлять, старайтесь в первую очередь не подходите к детям, детские площадки и тому подобное. Держитесь подальше от детей и от стариков.
стариков также прививки, которые делали в советское время, они уже, скорее всего, не действуют. Вот так же, как у меня, видите, уже подхватил. И держитесь подальше вообще от мест, где много людей ходит. Гуляйте в парках, там где-нибудь в лесу, подальше где-нибудь от скопления людей. Вот, ну сейчас вот уже и 5-я неделя вот отходит мокрота. Днем кашель вообще стал редким, там где-то в интервале через час, может, там через полтора даже. Ночью все равно так-то мучает иногда. Вот. Поэтому не верьте всему, что вам говорят доктора. Это раз. Если все симптомы совпадают, не пожалеете денег, сдайте анализ в платной клинике. Вот. Не заражайте других людей. Пользуйтесь масками. Вот я как начал принимать антибиотики против коклюша, мне сразу уже на 2-й день стало легче, и уже вот 5-я неделя идет, уже намного легче стало. Вот сейчас вот ночью только вот кашель мучает иногда, а днем его практически нету, там раза 3-4 за весь день. Так что берегите себя, ребята. Чем раньше начнете лечение, тем легче вам же и будет.